Привет, друзья! Сегодня мы с Егором Здорово. будем искать Слендермена настоящего! Погнали! Погнали, только осторожно, потому что он может убить нас, да? Да! Он может убить нас! Страшно, страшно! Смотри, это же коляска у детей! Здесь были страшные вещи! Здесь были, наверное, дяди Слендермена! Дядя Слендермена! Так, тихо, тихо, надо идти, очень тихо, а то нас услышат. Так, Егор, смотри, мы подходим к входу, осторожно.